Привет всем! Сегодня решили с товарищем немножко пройтись по лесу по-зимнему, поснимать, пожечь костерчик. В общем, все как обычно. Настоящая походная. Сегодня с товарищем предприняли небольшой походик. Вышли поздно, поэтому не успеваю я, к сожалению, снять ничего из того, что запланировал. Там разные туристические приколы, что хотел снять. Но надеюсь, в ближайшее время будут еще походы. Это не последний. Поэтому будут еще видео, будет еще что показать. А сегодня просто костерок, каша, кипяточек на огне, на костре. Пока все. Еще один момент. Я вот уже несколько месяцев хожу в берцах голландских, в джанглах. Есть интересное наблюдение. Вот, несмотря на то, что они летние, я хожу в них и зимой. Подумал, может быть, снять небольшой обзор. Если это вам интересно, напишите в комментариях об этом, пожалуйста. И тогда я сделаю небольшой обзорчик этих берцев. Все, идем домой. Сегодня пару часиков провели на природе. Хорошая погода сегодня была, минус 10. В принципе, так особо не замерзли, совсем чуть-чуть. Кому понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь, кто еще не подписался.